السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, есть одно повествование от Хазрата Айши, да будет доволен ею Аллах, в котором говорится, что если 100 человек совершает намаз джаназа, заупокойную молитву одного человека, и все они будут ходатайствовать о прощении его грехов, то их ходатайство принимается. Затем есть повествование, в котором говорится, что во время джаназы одного человека люди начали хвалить его, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: рай стал обязателен для него. Сегодня мне надо было прочитать 2 джаназы, и поэтому я планировал, что сегодня я расскажу о похоронах и связанных с ними проблемах. Расскажу хадисы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, на эту тему, и приведу цитаты Хазрата Обетованного Мессии мир ему и связанные с этим вопросы юриспруденции, и после этого расскажу о покойных. Но сегодня невозможно подробно рассказать об этой теме, потому что о человеке, служителе общины, о котором я хочу рассказать, и который с большой преданностью выполнял свой обет посвящения жизни служению религии, и который был полностью погружен в повиновение Ахмадийскому халифату, собралось так много материалов, присланных мне людьми, что я с трудом смогу рассказать только 1/5 часть этого или еще меньше. И прочитаю его джаназу гаиб, за покойную молитву в отсутствии тела покойного. Все эти события являются своеобразным наставлением и примером для посвящающих жизнь служению религии, для членов семьи Хазрата Обетованного Мессии мир ему, для должностных лиц общины и для всех членов общины. Как мы все знаем, уважаемый Мирза Гулам Ахмад Сахиб, сын Хазрата Мирзы Азиза Ахмада Сахиба, скончался в возрасте 78 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи роджун. Причиной его смерти был внезапный сердечный приступ. У него уже давно были проблемы с сердцем, сердечный приступ случился дома, и он умер сразу. Уважаемый Мирза Гулам Ахмад Сахиб был правнуком Хазрата Обетованного Мессии мир ему.
Хазрат Мирза Султан Ахмад Сахиб был самым старшим сыном Хазрата Обетованного Мессии мир ему, а он был его внуком и сыном Хазрата Мирзы Азиза Ахмада Сахиба, да будет доволен им Аллах, и по линии матери он был внуком Хазрата Мир Мухаммада Исхак Сахиба и мужем моей сестры. Его мамой была уважаемая Насира Бегам Сахиба, она была старшей дочерью Мир Мухаммада Исхака Сахиба. Все эти родственные отношения не имеют особой значимости. В действительности, все эти его родственные отношения значительными делают его качества, о которых я сейчас расскажу. Он был прекрасным служителем общины, полностью посвятившим свою жизнь служению религии. И даже в последние дни своей жизни, несмотря на физическую слабость и болезни, недавно умер его старший брат, который тоже оказал на него значительное влияние. И когда я назначил его Назире Алла главой администрации общины Пакистана, он прекрасным образом выполнял свои обязанности. Он регулярно приходил в офис и посещал все мероприятия. За день до смерти он посетил мероприятие, которое состоялось в школе хафизов, и вручил выпускникам свидетельство об успешном окончании. Вечером он посетил мероприятие молодежной организации общины. И даже в день своей смерти утром он посетил нескольких больных людей и осведомился об их здоровье. И в этот день он 5 раз приходил в мечеть Мубарак для совершения обязательных молитв. Его жизнь в качестве посвятившего свою жизнь служению религии началась в мае 1962 года. Он закончил магистратуру в Государственном колледже в Лахоре по специальности политические науки. Затем он сдал специальный экзамен для поступления на госслужбу, и он сдал его очень хорошо. Он сам рассказал мне, что он сдал этот экзамен только потому, что люди говорят, что сдать этот экзамен очень трудно. Он сказал: «Я хотел стать успешным человеком по мирским меркам и после этого посвятить свою жизнь служению религии, чтобы люди не сказали, что он нигде не смог найти работу и поэтому посвятил свою жизнь служению религии». Таким образом, после этого успеха он не стал работать на госслужбе, а посвятил свою жизнь служению религии. Затем Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, назначил его заместителем редактора журнала Review of Religions. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, также сказал ему: «Вы получили светское образование, но теперь вам надо получить также и религиозное образование». Поэтому он изучал хадисы и другие религиозные предметы у Хазрата Саеда Мир Дауд Ахмад Сахиба. Он был главным редактором журнала Review of Religions и его дядей, братом его мамы. Его первым именем было имя Мирза Саид Ахмад, а затем второй халиф обетованного Мессии поменял его на имя Мирза Ахмад по просьбе его мамы, которая прочитала в жизнеописании Махди об одном событии, из-за которого она считала, что назвать его именем Мирза Саид Ахмад будет неправильно. Мирза Саид Ахмад был его братом, сыном первой жены его отца, который умер в молодости. Он учился здесь, в Великобритании, и был одногруппником Хазрата Мирзы Музафар Ахмад Сахиба. Она также сказала Хазрату второму халифу обетованного Мессии, что если его отец поменяет сейчас его имя Мирза Саид Ахмад, то его первой жене это будет неприятно. На это Хазрат обетованный реформатор сказал: «Тогда мы назовем его таким именем, которое не будет ей неприятным.
и он назвал его Мирза Гулам Ахмад. И он также сказал: мы будем называть его только Ахмад, потому что прошло еще немного времени после смерти Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и мне будет очень трудно называть его Мирза Гулам Ахмад. В 1964 году был прочитан его никах с моей сестрой, и его прочитал Маулана Джалаудин Шам Сахиб, поскольку Хазрат второй халиф Обетованного Мессии в это время был болен. У покойного осталось 3 сына и 2 дочери. 2 его сына являются посвятившими свою жизнь служению религии. Мирза Фазл Ахмад является руководителем отдела образования в Рабве. А Мирза Насир Инам Сахиб является ректором Ахмадийского исламского университета Джамия Ахмадия Великобритании. Его 3-й сын, Мирза Ихсан Ахмад, живет в Америке. И хотя он занимается мирской работой, он все равно служит общине. Он является секретарем по финансам в организации Комитете общины Америки. И он также является заместителем ответственного за проведение ежегодной Джалсы Салана в США. Одну его дочь зовут Аматуль Вали Зубда, а вторую дочь Аматуль Али Зухра. Она жена Мир Махмуд Ахмад Сахиба, сына Мир Масуд Ахмад Сахиба. Он тоже посвятил свою жизнь служению религии и сейчас работает в качестве руководителя отдела здравоохранения в общине Пакистана. Мирза Гулам Ахмад Сахиб служил на должности руководителя отдела образования. Он также несколько лет служил в качестве руководителя дополнительного отдела по делам воспитания и проповедования. С 1996 до 2018 года, до того, как я назначил его главой администрации общины Пакистана, он служил на должности руководителя отдела документооборота общины. Затем, с 2012 до 2018 года, он служил в качестве главы отдела завещаний. Затем, после смерти Мирзы Хуршида Ахмада Сахиба, я назначил его на должность главы администрации и временным руководителем общины Пакистана. Раньше, во время 4-го халифа Обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, он также служил в качестве временного главы администрации общины и местного руководителя общины. Также он был членом комитета Вакф Джадид в период 2016 по 2018 год. И он также служил в качестве главы этого комитета. В организации Ансаруллах он служил в разных отделах, затем он стал заместителем главы организации, и после этого 2004 по 2009 год служил в качестве главы организации Ансаруллах общины Пакистана. В молодежной организации общины он в разные годы служил в качестве руководителя разных отделов. Затем он был заместителем главы молодежной организации общины Пакистана, и после этого с 1975 по 1979 год он был главой молодежной организации Пакистана. После Мир Дауд Ахмад Сахиба он был главным редактором журнала Review of Religions. Он также служил в качестве личного секретаря Хазрата Третьего халифа Обетованного Мессии, был главой комитета библиотеки халифата, а также был президентом Аль-Хамд Society. Он был директором фонда Фазли Умар. Долгие годы в то время, когда Джалса Салана проводилась в Пакистане, он служил на разных местах в качестве заместителя ответственного за проведение ежегодного собрания, был начальником работников и служителей. Эта должность очень трудная, потому что ему приходится иметь дело с работниками, которые могут быть и не мусульманами Ахмади. Например, с теми людьми, которые пекут лепешки и занимаются всеми делами с этим связанными. Контролировать работу этих людей является очень большим делом, и по милости Всевышнего Аллаха он прекрасным образом выполнял свои обязанности.
Он возглавлял Табар-Рукат, комитет, ответственный за сохранение святых вещей. Он был членом комитета, ответственного за реестр сподвижников Хазрата Обетованного Мессии мир ему и их повествований. Он также был членом комитета Дарул-Ифта и членом комитета по истории Ахмадията. Был секретарем комитета Ахмадийского халифата, а также он был директором Ширкатуль-Исламия. Свои обязанности в этих многочисленных организациях он выполнял помимо своей основной работы в Назарете Диван. В 1989 году он, Мирза Хуршид Ахмад Сахиб и еще два работника Анджуман Ахмадия имели честь стать заключенными на несколько дней согласно закону номер 298, направленному против Ахмадията. «27 мая 2010 года, когда в Лахоре случилось ужасное событие, нападение террористов на мечеть Ахмадията, и было очень много мучеников, глава общины Пакистана отправил делегацию в Лахор, чтобы они встретились с семьями мучеников и выразили им соболезнования и поддержку от имени общины и позаботились о них. И он был главой этой делегации. Многих раненых привозили в больницы, и затем они становились мучениками. Он почти 2 недели находился в Лахоре и руководил всеми связанными с этим делами. Эта делегация располагалась в мечети Даруль-Зикр, и они с большой мудростью и большим приложением усилий выполняли свои обязанности. Они следили за ходом лечения раненых и также заботились о семьях мучеников. В тот же день в мечети Даруль-Зикр было проведено собрание местного комитета управления и объявлено о выборе нового главы общины Лахора. В этот же день он провел молитвы Магриб и Иша в этой мечети, чтобы люди почувствовали поддержку и не думали, что мы можем потерять эту мечеть. Когда он находился в больнице с ранеными, туда пришел губернатор Пенджаба Салмат Тасир, и он выразил свои соболезнования. Мирза Гулам Ахмад Сахиб обратил его внимание на тот факт, что это нападение на мечеть Ахмадията произошло из-за того, что против Ахмадията распространяется литература, вызывающая у людей ненависть. И он сказал ему, что он, являясь губернатором, должен обратить на это внимание. Также туда приехал министр по делам меньшинств Пакистана Джавед Майкл, и он выразил свои соболезнования. Ему он также с большой храбростью сказал: «Вы приехали и выразили свои соболезнования, и мы благодарны вам за это. Но мы хотим, чтобы для вас стало ясно, что мы ни в коем случае не считаем себя меньшинством. Мы являемся мусульманами». На это министр сказал: «Я также являюсь министром по правам человека, и я пришел сюда также и в этом качестве». Мирза Гулам Ахмад Сахиб сказал ему: «Вы должны поднять в кабинете министра вопрос о том, чтобы такого рода противодействия Ахмадияту закончились». Одним словом, он обратил их внимание на все эти факты. Но мы всегда надеемся только на Аллаха, и Он улучшит обстоятельства. Инша Аллах Та'ала. 29 и 30 мая он провел пресс-конференции, которые были показаны по каналу Express News в программе Point Blank. Он также принял участие в этой программе с 11 до 12 часов ночи. Он дал интервью швейцарскому национальному каналу BBC, Голосу Америки, каналу Сахара, каналу 5, каналу Дунья. Одним словом, эта делегация прибыла в Лахор до 12 июня, и затем она вернулась в Раву. Он очень ясно объяснил всем, что мы являемся мусульманами, и никто не может лишить нас нашей веры. Хазрат IV халиф Обетованного Мессии в одной проповеди, рассказывая о своем сне, сказал: «Я думал о том, что мне надо расширить круг своих обязанностей, и с этими мыслями я уснул. И во сне я увидел Мирзу Гулам Ахмад Сахиба, который всегда дает очень мудрые советы.
И он дал мне совет, что вместо того, чтобы делать свои дополнения в Тафсире Сагир, будет лучше сделать свой перевод Корана. Альхамдулиллах, что Всевышний Аллах дал мне возможность это сделать и решить таким образом многие вопросы. Это был длинный сон, в котором Мирза Гулам Ахмад Сахиб посоветовал Хазуру относительно организации свадеб девушек общины и работы молодых людей общины. Одним словом, Мирза Гулам Ахмад Сахиб посоветовал, каким образом он может стать помощником в связи с этим. В одном письме Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии написал ему: «Любимый Ахмад, ассаламу алейкум. Я получил ваше письмо, в котором вы выразили свое беспокойство, и я молюсь Аллаху об этом. Всевышний Аллах создал в вашей натуре искренность и благородство, и Всевышний Аллах никогда не позволит пропасть человеку, имеющему такие качества. Да одарит вас Всевышний Аллах безграничным духовным развитием и раем спокойного сердца». В другом письме он ему написал: «Я помню вас в своих молитвах, и это является вашим правом. Вы также являетесь для меня большим помощником в служении религии. Пусть Всевышний Аллах всегда будет вашим защитником и дарует вам долгую и здоровую жизнь, и сделает так, чтобы вы никогда не сталкивались с беспокойством и волнением». Далее он написал: «Вы тоже помните меня в своих молитвах. Моим сильным желанием является то, чтобы люди побыстрее приняли Ахмадият. Духовное оружие спутникового канала МТА работает по всему миру, и Всевышний Аллах практическим образом исполняет мои желания. Присылайте хорошие программы, чтобы повсюду распространился свет, и чтобы сатана полностью был закован в цепи во время Рамадана». Его жена Аматуль Кудус Сахиба рассказала, что когда второй халиф обетованного Мессии был болен, то он ежедневно находился рядом с ним. И это было до того, как он женился. Он был тесно связан с третьим халифом обетованного Мессии, и Хазрат третий халиф очень сильно доверял ему. В 1974 году он вместе с Мирзой Хуршид Ахмад Сахибом несколько дней и ночей находился рядом с Хазуром, и им было запрещено возвращаться домой. В 1973 и 1974 годах, особенно после того, как он был назначен президентом молодежной организации общины Пакистана, он много работал вместе с Хазратом третьим халифом и по несколько дней не возвращался домой. Иногда он уезжал из дома рано утром и возвращался после 10 ночи. Однажды Хазрат третий халиф оказал ему честь возглавить церемонию подтверждения своего обещания членами молодежной организации в своем присутствии. Он стеснялся это делать в присутствии Хазура, но Хазур приказал ему это сделать. И Хазур повторял за ним слова обещания вместе со всеми присутствующими. После смерти Мирзы Хуршида Ахмад Сахиба, Мирза Гулам Ахмад Сахиб написал мне, и он рассказывал мне об этом раньше, что Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии однажды сказал ему, что они оба являются преданными его служителями и служителями Ахмадийского халифата. Когда он написал мне об этом, он постеснялся написать свое имя, и поэтому в проповеди я тоже не упомянул его имя и назвал только имя Мирзы Хуршида Ахмад Сахиба. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии сказал о Мирзе Хуршида Ахмад Сахибе и Мирзе Гулам Ахмад Сахибе, что они являются преданными служителями всех халифов, и в том числе и его. Когда потерялось кольцо обетованного Мессии мир ему, то четвертый халиф обетованного Мессии позвал помочь найти его сначала Мирзу Гулам Ахмад Сахиба и потом Мирзу Хуршид Ахмад Сахиба. Его жена рассказала, что во время его ночных молитв его рыдания разносились эхом по всему дому. В своих ночных молитвах он молился за святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрата обетованного Мессии мир ему, за халифа времени, за своих родителей, за своих братьев и сестер, за своих детей и за всех родственников. Некоторые аяты суры Аль-Фатиха он повторял в своих молитвах по нескольку раз.
Он имел очень близкие отношения со своими братьями и сестрами, родителями, и он никогда не поступал несправедливо. Его семья уважала его жену, и он установил тесную связь своей жены со своей семьей. Он всегда поддерживал баланс в своих отношениях. Если кто-то дарил ему даже маленький подарок, то он был очень благодарен за это. Он делал ответный подарок или выражал ему благодарность, придя к нему домой или написав ему письмо. Одна его способность заключалась в том, что если ему поручалась какая-то работа, то он не успокаивался, пока не заканчивал ее. Он был очень знающим человеком, и у него была очень хорошая память. Когда у него спрашивали о каком-то повествовании об обетованном Мессии мир ему или его родственных связях, то он всегда помнил об этом. Его жена рассказала: «Я любила путешествовать, и поэтому, каким бы ни было финансовое положение и состояние здоровья, он всегда выполнял права жены и организовывал путешествия вместе с ней». Его жена и моя сестра написала, что жена Абдуррахман Анвар Сахиба видела во сне, что над дверями дома его мамы растут ветви красивых роз. По милости Всевышнего Аллаха этот сон уже исполнился. Его жена написала: когда он получал какой-то доход, то он в первую очередь уплачивал взносы и только потом расходовал его на домашние нужды. И из того имущества, которое я получила в наследство от своих родителей, и он получил по наследству от своих родителей, он заплатил взносы васията, взносы по завещанию, и за себя, и за меня, и он заплатил таким образом, что мы даже не почувствовали этого. Он построил дома для сына и для дочери и заплатил взнос завещания и за них тоже. Многие люди мне написали, и я тоже это заметил, что оба эти брата всегда были вместе. Жена Мирзы Дауд Ахмад Сахиба говорила мне, что если я вижу, что Ахмад и Хуршид идут вместе, то я понимала, что они идут, чтобы выполнить какие-то общинные обязанности. В любой трудной ситуации он работал с большой мудростью и мужеством. Он был очень послушным халифу. Когда он приехал на Джалсу Салана в Великобританию, он был очень слаб, и я посоветовал ему воспользоваться тростью, и он сразу же стал ее использовать, поскольку он счел это приказом халифа времени и сразу выполнил его. Несколько лет назад я приказал всем руководителям отделов, чтобы они ездили по домам мусульман Ахмади и передали им от меня салам. Его обязанностью было сделать это в провинции Синд. Его жена рассказала: когда он вернулся, я увидела, что он с трудом входит. Я спросила у него, что случилось, и он сказал, что он упал со ступеней крыльца одного дома. Когда он обратился к врачу госпиталя Фазли Умар, оказалось, что у него был сломан мизинец и трещина на ступне. Она спросила: разве вы не ощущали боль? Он сказал: я чувствовал боль, но мы получили приказ халифа времени, что мы должны посетить дома всех мусульман Ахмади, и поэтому я 11 дней не обращал внимания на эту боль и думал только о выполнении приказа халифа времени. Его старший сын написал: после эмиграции четвертого халифа обетованного Мессии из Пакистана, запись его хутбы пятничной проповеди самым первым получал он, и он делал так, чтобы все члены семьи прослушали пятничную проповедь Хазура. И даже для работников дома был организован просмотр хутбы. Его старший сын написал: когда после событий 2010 года в Лахоре ночью мы приехали в больницу БИУ,
водители скорой помощи требовали очень большие суммы за перевозку раненых и тел мучеников. И тогда он громким голосом сказал, что все организует администрация общины и похороны всех мучеников будут в Равве. А если кто-то хочет похоронить своих родственников на своем семейном кладбище, то он может это сделать. И после этого люди успокоились. Он посетил дом каждого раненого и мученика и организовал доставку в него пищи. Если у кого-то были проблемы с работой, он находил для него работу. Представители некоторых государственных органов сказали ему, что существует угроза его жизни. И они поэтому посоветовали ему уехать обратно в Рабу. Но на следующей неделе он снова вернулся в Лахор и провел там пятничную молитву, чтобы люди почувствовали поддержку. Он оказывал большую помощь бедным людям и своим друзьям. У него был один друг, одноклассник, который не смог закончить учебу и работал маляром. Он помогал ему и после его смерти заботился о его детях. В 1989 году, когда он был заключен в тюрьму на несколько дней, причиной этого было то, что было проведено собрание молодежи, и Мирзы Хуршид Ахмад Сахиба, который был руководителем по общим вопросам, не было в Равве, и Мирза Гулам Ахмад Сахиб временно выполнял его обязанности. Когда судья вызвал его и сказал «прекратите это собрание», он ответил ему «Вы дали нам разрешение на проведение этого собрания в письменной форме, поэтому если вы хотите, чтобы мы прервали это собрание, то дайте нам распоряжение об этом в письменной форме». Они сказали «Нет, мы даем только устное распоряжение». На это он сказал «Тогда мы продолжим свое собрание». После этого приехал Мирза Хуршид Ахмад Сахиб, и он сказал то же самое. За это они были арестованы, несколько дней провели в тюрьме. Его дочь написала: «Наш отец прилагал все усилия, чтобы быть преданным служителем Ахмадийского халифата, и нас он увещевал о том же». Однажды отец несколько дней подряд с большим чувством просил молиться за него. Я не знала, с чем это было связано, и я подумала, что это было связано с каким-то незначительным недовольством им халифа времени. И из-за этого рыдания в его молитвах увеличились, и это произвело на меня очень сильное впечатление, и мое состояние стало таким же. Затем, когда эмигрировал Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, то его мама, уважаемая Саеда Насир Бегам Сахиба, была сильно больна. И в ту ночь, когда Хазур эмигрировал, казалось, что это будет ее последняя ночь. Но Мирза Гулам Ахмад Сахиб был полностью занят делами общины и даже не зашел в комнату матери и продолжал выполнять свои обязанности. У него также были очень преданные и лояльные отношения со всеми 5 халифами обетованного Мессии мир ему. Однажды он сказал своему сыну: «Посмотри на знамение поддержки и помощи 5-го халифата». Один из его сыновей написал: он был немного строгим. Он будил нас на молитвы, но в последние дни своей жизни, когда он будил нас, он был очень мягким. Все письма, которые он и его жена получали в ответ на свои письма от халифа времени, он хранил в отдельной папке, и он вручил эту папку своим детям и сказал: «Это самое ценное в нашей жизни, поэтому храните это у себя». Мирза Анас Ахмад Сахиб рассказал: когда умер Мирза Гулам Ахмад Сахиб, то я видел сон, в котором брат Хуршид и уважаемый Ахмад пришли к Аллаху и встретились со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обетованным Мессией мир ему. И в это время во сне у меня появилось желание: дай Аллах, чтобы я также мог встретиться с ними. Поэтому я попросил Аллаха: «О Аллах, приблизь меня к себе». Всевышний Аллах сказал: «Подойди ко мне чуть ближе». Далее он написал: «С братом Ахмадом мы почти ровесники, и у нас с ним были очень давние отношения. Когда я смотрю на его благодеяние, то мне становится стыдно, и я молюсь: о Аллах, надели и меня такими же возможностями». Если в каком-то деле у нас возникали разногласия, то он всегда первым прощал меня. Затем он рассказал о состоянии его молитв. Когда я видел, с каким большим чувством он совершает молитву, у меня появилась белая зависть. Он был очень умным и ответственным.
Он регулярно посещал мечеть для совершения 5 обязательных молитв в мечети. Он помогал бедным и имел возможность использовать все свои способности на пути Аллаха. Чодри Хамидулла Сахиб написал: он разбирал каждую ситуацию очень мудро и давал очень мудрые советы. В большинстве случаев в разных комитетах окончательные решения принимались на основании его предложений. Он имел глубокие знания в литературе и истории общины. Он служил общине при любых обстоятельствах. Во время смуты 1974 года он несколько месяцев подряд помогал Хазрату третьему халифу обетованного Мессии. Он сопровождал Хазрата третьего халифа обетованного Мессии во время его турне по другим странам. Однажды он был членом делегации Хазура в качестве представителя молодежной организации Пакистана. Один работник общины из Кадияна, Акрам Сахиб, написал: когда я выразил ему свои соболезнования по поводу смерти Мирзы Хуршида Ахмад Сахиба, он с большой болью сказал мне: молитесь за меня в Кадияне и попросите других уважаемых людей, чтобы они тоже за меня молились, потому что после смерти Мирзы Хуршида Ахмад Сахиба я чувствую себя одиноким. Дай мне, Аллах, возможность выполнять свои обязанности должным образом. Когда он ездил в Кадиян, он старался посещать дома дервишей и старался послужить вдовам и сиротам дервишей. Он очень хорошо знал святые места в Кадияне. Во всех местах, где молился Хазрат обетованный Мессия мир ему, он совершал дополнительные молитвы. И он увещевал нас: вы являетесь счастливыми людьми, что вы живете в Кадияне и имеете возможность молиться в этих святых местах, поэтому много молитесь. Когда он служил в качестве главы молодежной организации общин, он бывал в каждой местной молодежной организации. Гондаль Сахиб написал: однажды он совершил поездку по провинции Синд. В то время не было возможности организовать передвижение на каком-то транспортном средстве, и он ходил пешком через джунгли. Это произвело очень большое впечатление на молодежь, и они до сих пор об этом вспоминают. Руководитель отдела истории общины Исфан Яр Муниб Сахиб пишет: он был очень полезным человеком для истории Ахмадията. Он был членом Совета по истории Ахмадията, и он изучал каждый документ, относящийся к истории Ахмадията, с очень большим вниманием и давал очень ценные и важные наставления. Он имел глубокие знания относительно фактов и событий, относящихся к истории Ахмадията. Мирза Мухаммадин Нас Сахиб, руководитель отдела по учению Корана, написал: когда я зашел в его кабинет, то он сидел на месте, которое предназначено для главы общины Пакистана. Его глаза были наполнены слезами, и он был полностью погружен в состояние молитвы, что отражалось на его лице. И в этом состоянии и большим смирением он попросил меня молиться за него. Захид Курайши Сахиб написал: когда он был президентом молодежной организации общины Пакистана, я служил в качестве главы молодежной организации общины Лахора. Мне было поручено одно дело, и я пришел к нему в Эйване Махмуд, и я должен был дать ему какие-то документы. Это было лето и дневное время. После того, как он получил документы, он спросил меня: вы пообедали? После выполнения своей работы я пойду и поем в Даруль-Зиафат, в столовой общины. Он сказал: не надо, сейчас будет организован обед. Я подумал, что он организует для меня обед здесь, в Эйване Махмуд, но через некоторое время он взял свой велосипед и сказал: садись на заднее сиденье. В дороге я сказал ему: позвольте мне слезть и пойти в Даруль-Зиафат. Он сказал: нет. Он привез меня к себе домой, накормил меня обедом и затем проводил меня. Когда он был президентом молодежной организации, он установил личную связь с каждым молодым человеком. Многие люди также написали мне: мы научились очень многим правилам этикета у него. Доктор Султан Мубашир пишет: я научился многим методам и правилам работы у него. Его привычкой было более глубокое изучение вещей.
После постановления 1984 года община подала апелляцию в Федеральный шариатский суд, и вся ответственность за подготовку этой апелляции была возложена на Мирзу Гулам Ахмад Сахиба. Я помню, что Мирза Гулам Ахмад Сахиб пришел в Эйване Махмуд, где я играл в бадминтон, и сказал мне: «На суде в Лахоре мне понадобятся книги, которые надо привезти из Равы в Лахор, и теперь это является вашей обязанностью». После этого те люди, которые находились в Лахоре, звонили ему по телефону, и он с большим трудом находил эти книги в библиотеке. Он не перепоручил эту работу каким-то работникам, а выполнял ее сам. Он заботился о сиротах и вдовах. Доктор Сахиб далее написал: «Сегодня ко мне пришла женщина по имени Бушра Сахиба, жительница Равы. У нее был сахарный диабет и давление. Когда я получил ее анализы, я сказал ей: ваши анализы хорошие, есть улучшения». Но она начала плакать, а я с удивлением спросил причину этого. Она сказала: «Да, анализы хорошие, но те люди, которые обеспечивали мое лечение, то есть Мирза Хуршид Ахмад Сахиб и Мирза Гулам Ахмад Сахиб, умерли». Я сказал ей: «По милости Всевышнего есть система общины, и ваше лечение будет обеспечено». Но она продолжала сильно плакать и вспоминать их. Атоль Муджид Рашид Сахиб, имам мечети Фаза в Лондоне, написал: в конце 1973 года, когда Хазрат Третий халиф обетованного Мессии, после рекомендации Шуры, Совета молодежной организации, назначил меня президентом молодежной организации общины Пакистана. В это время Мирза Гулам Ахмад Сахиб был заместителем президента. По причине его большого опыта и способности работать, я оставил его на этой должности. Мирза Гулам Ахмад Сахиб по своим знаниям, опыту и по своему статусу и возрасту был гораздо выше и старше меня. Но когда он был назначен заместителем президента, то он с большим смирением помогал мне во всех делах. И ни в одном месте он никогда не показал, что он старше меня. Шахид Аббас Сахиб из Малайзии написал: в 2005 году я принял Ахмадият и ездил в Пакистан, чтобы посетить центр общины. Я пришел в офис общины и увидел, что идет Мирза Гулам Ахмад Сахиб. Со мной был Муалим Даниял Сахиб, и он сказал мне: Мирза Гулам Ахмад Сахиб является близким родственником Хазура, поэтому попросите его молиться за нас. Я пришел к нему и сказал ему: я пришел в Ахмадият из шиизма, молитесь за меня. Он обнял меня, крепко пожал мою руку и большим чувством сказал: как вы посмотрите на то, что я вам расскажу о человеке, которого я пишу с просьбой молиться за меня? Я спросил, кто это человек, он ответил: это халиф времени, поэтому пишите ему. Далее этот новообращенный мусульманин Ахмади пишет: те чувства и любовь к халифу времени, которые я видел в его глазах, произвели на меня такое сильное впечатление, что оно навсегда оставило свой след в моей памяти.
Анджум Парвез Сахиб, миссионер арабского отдела, написал: «Чодри Мухаммад Али Сахиб рассказал мне, что однажды днем, когда стояла сильная жара, Мирза Гулам Ахмад Сахиб, сидя на велосипеде, искал одного человека, который был маляром. Я спросил его: кого вы ищете в такую жару? Он сказал: я дал одному человеку неправильное гомеопатическое лекарство, и сейчас я ищу его, чтобы он не принял это лекарство, и хочу дать ему правильное лекарство. Но я не могу его найти». У него также было очень много обязанностей, и все свои обязанности он выполнял прекрасным образом. Многие люди написали о многих событиях, связанных с ним. Все люди, которые работали с ним в офисе, написали, что он был мягким человеком и работал с ними с любовью. Он проявлял особую заботу о людях, находящихся в трудных ситуациях и испытывающих страдания, и он помог им, насколько это было в его силах. Он был также очень умным и способным человеком, и это было даром Аллаха, что он очень быстро понимал суть проблемы, и затем он очень быстро работал и решал этот вопрос. За несколько дней до его смерти к нему в офис пришло несколько молодых людей. Они пришли с жалобой на охранников центра общины, которые отнеслись к ним очень строго, и один из них был ранен. Мирза Гулам Ахмад Сахиб спросил его: «Вы показались врачу?» Этот человек сказал: «Нет». Мирза Гулам Ахмад Сахиб сказал: «Сначала идите и покажитесь врачу. Сегодня в офисах выходной, и когда офисы откроются, тогда тот, кто виноват, будет наказан, даже если он будет должностным лицом общины». И сразу после этого он принял соответствующие меры. И он сказал этим ребятам: «Идите и покажитесь врачу в больнице». Игбал Башир Сахиб, который работает в его офисе, пишет: когда он был руководителем Назарат Диван, то в офисе было только 2 помощника, и когда работы было много, то он присоединялся к нам и помогал там разбирать письма. Риас Махмуд Баджва Сахиб, который был миссионером и вышел на пенсию, написал: «Однажды, когда я был в офисе Мирзы Гулам Ахмад Сахиба, в ходе нашего разговора он разговаривал со мной немного строго, и в этом не было ничего необычного, и я не почувствовал никакой обиды. А вечером, когда я был дома, кто-то постучал в дверь, и когда я открыл ее, там стоял Мирза Гулам Ахмад Сахиб, и он сказал: «Сегодня в офисе я разговаривал с вами строго, и поэтому я хочу извиниться перед вами». Баджва Сахиб пишет: «Я никогда даже представить себе не мог, что он так сделает, и с того времени я очень ценю его». И еще один его помощник также написал, что сначала он поступил с ним строго, а потом извинился перед ним. Также один человек написал: «Однажды в офисе я поступил неправильно, и Мирза Гулам Ахмад Сахиб отчитал меня за это. Придя домой, я прочитал истигфар, и через некоторое время ко мне кто-то пришел, я увидел, что это был Мирза Гулам Ахмад Сахиб, и он сказал: «Сегодня я разговаривал с вами строго, простите меня за это». И он сел в свою машину и уехал. Мубашир Аяз Сахиб пишет:
Я был редактором журнала «Халид». И однажды Махмуд Бенгали Сахиб приехал из Австралии, и мы взяли у него интервью. Он рассказал об одном событии, когда Мирза Гулам Ахмад Сахиб был президентом молодежной организации, и он был ответственным за организацию курсов по воспитанию молодежи. Когда курсы закончились, и мы представили расходы президенту организации, то оказалось, что расходы на несколько копеек больше выделенных средств. Президент организации отказался принимать этот отчет, а Бенгали Сахиб сказал: «Это незначительная сумма, и я могу заплатить ее». Мирза Ахмад Гулам Сахиб сказал: «Вопрос не в том, кто может заплатить это. Я хочу научить вас, что это имущество общины, и мы должны проявлять осторожность в этом деле, и мы должны следовать тем правилам общины, которые существуют. Если вам нужно было больше средств, то вам следовало заранее получить разрешение и потом тратить эти деньги». Бенгали Сахиб сказал: «Этот урок очень помогал мне всю жизнь». Мубашир Ая Сахиб продолжает: «У него была очень тесная связь с халифатом, и однажды в комитете ИФТА обсуждался вопрос заката. ИФТА подготовила отчет относительно того, надо ли заплатить закат за лошадь. Я не принял этот отчет и сказал: этот вопрос надо рассмотреть еще раз, и надо сделать иджтихад. В связи с этим вопросом проводилось много собраний комитета, но они не смогли решить этот вопрос. После этого глава комитета ИФТА сделал главой комитета, обсуждающего этот вопрос, Мирзу Гулам Ахмад Сахиба. Когда было собрание этого комитета, пришли ученые, чтобы привести свои доводы, чтобы опровергнуть мое мнение. Мирза Гулам Ахмад немного послушал их и затем с большим чувством сказал: «Когда халиф времени уже принял решение, то почему мы думаем о том, что это может иметь другое решение?» Он отверг доводы всех других людей, не придавая значения тому, кто из них является большим ученым. Мубашир Ая Сахиб продолжает: «Он был энциклопедией истории Ахмадията и событий, связанных с историей Ахмадията. Сейчас я работаю над жизнеописанием Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и когда я сталкивался с какими-то проблемами в этой работе, он помогал мне точным и достоверными сведениями. Он имел много знаний о святых местах в Кадьяне. И если кто-то просил его показать эти места, то он с большой радостью знакомил людей с этими местами. Однажды у него было растяжение ноги, но он не дал нам почувствовать, что он испытывает боль. Мы узнали об этом только тогда, когда он поднимался по ступеням, и мы испытывали стыд, что мы причинили ему страдания. Он всегда был готов к любому служению общине, несмотря ни на какие трудности дороги и обстоятельства. Однажды между двумя группами возник спор, и для их примирения община отправила его и Мирзу Хуршида Ахмада Сахиба. Дорога была очень плохой, и машина увязла и не смогла ехать дальше. И он вместе с Мирзой Хуршид Ахмад Сахибом, вместе с миссионером, поехали на тракторе. Но спустя некоторое время трактор тоже не смог ехать дальше, и они пешком дошли до этого места. Жители этого места должны были подумать о том, что они приехали туда издалека и с большим трудом. Они собрали их всех в мечети, разрешили их ссору и молились за них. И эта ссора, которая продолжалась несколько лет, в результате их усилий и молитв закончилась. Таких событий было очень много, некоторые из них произошли уже давно, и некоторые из них недавние. Он относился к работникам с любовью, и все написали об этом. Он заботился об их нуждах, даже маленьких. Когда он был заместителем отдела образования, то когда Хазур по каким-то причинам отказывал давать в долг какому-то студенту, то он говорил, что когда Хазур разрешает кому-то давать в долг, то это радостная весть, и передайте эту радостную весть от Хазура. А если Хазур недоволен кем-то или принимает решение не давать кому-то в долг, то передайте эту новость от нас.
Зафар Ахмад Зафар Сахиб, миссионер общины, написал: «Мы были с ним, осуществляя служение, и в это время он сломал ногу, и она опухла. Но, несмотря на это, он продолжал свое служение и не обращал на это внимания». Салим Сахиб написал: «Когда он был личным секретарем третьего халифа обетованного Мессии, и приходило много писем, он говорил всем работникам: соберитесь в одном и распределите эти письма между собой». И себе он брал самое большое количество писем. Несмотря на то, что он был личным секретарем Хазура, он работал больше всех нас и заканчивал работу быстрее нас. Он был очень способным в написании писем. Его письма были очень грамотными и хорошо составленными. Один работник из вокала Тамал пишет: «Мы написали введение относительно финансовых пожертвований в истории Тахрики Джадид. В нем было много ошибок. Когда мы готовили окончательный вариант, то Вакильман Сахиб сказал отправить этот файл Мирзе Гулам Ахмад Сахибу, чтобы он проверил этот файл. Я подумал, что для того, чтобы прочитать и проверить эти 150-200 страниц, ему потребуется минимально 4-5 дней. Но когда я пришел утром в офис, утром на моем столе лежала папка со всеми исправлениями. То есть он всю ночь читал эту книгу и исправил все ошибки. Эта его способность работать быстро является примером для всех работников общины. Он также служил в качестве главы отдела по делам завещаний, и он очень глубоко рассматривал все дела. Затем Самиулла Захид Сахиб пишет: «Однажды, когда он был руководителем отдела по делам миссионеров, он позвал меня и сказал: составьте список всех миссионеров, семьи которых живут в рабстве». И когда я составил этот список, он вместе с женой посетил семьи каждого миссионера и сказал им: ваш муж миссионер, и он находится на поле практического служения общине. Поэтому, если у вас есть какие-то проблемы или какое-то пожелание, то не беспокойте своего мужа и обращайтесь ко мне. Халилю Рахман Сахиб, являющийся работником в вакалете Тамиль Фатанфис, написал: «Я набирал текст книги Чодри Мухаммада Али Сахиба, и он сказал мне показать окончательный вариант книги Мирзе Гулам Ахмад Сахибу. Я дал ему эту книгу, задержавшись там на некоторое время, и он спросил меня: вам что-то нужно?» Я с большим стеснением сказал: моей маме предстоит операция. И как только я это произнес, Мирза Гулам Ахмад Сахиб сразу достал свою чековую книжку и спросил: сколько денег вам нужно дать? Я сказал: мне нужно 7000 рупий. Когда придет моя зарплата, то вычтите из нее эту сумму. Он дал мне чек на 7000 рупий со своего личного счета и сказал: я также буду молиться за вашу маму, и это не ваша проблема. Вычитать эти деньги из вашей зарплаты или нет. Если вам нужны еще деньги, то обращайтесь ко мне и не стесняйтесь. Хафиз Сахиб также написал о том, что у него была особая связь с Ахмадийским халифатом, которую можно было увидеть в любое время. После того, как Хазур назначил его главой общины Пакистана, на первом заседании руководителя администрации общины он сказал: «Мне не надо просить вас о том, чтобы вы помогали мне, потому что вы все являетесь служителями общины, и вы всегда будете помогать мне, потому что меня назначил Хазур. Но я очень нуждаюсь в ваших молитвах, потому что некоторых людей заменить очень трудно». Когда он стал главой общины Пакистана, он пришел в свой прежний офис и встретился со всеми своими работниками и сказал: «Я пришел попрощаться с вами». Услышав это, мы все испытали очень сильные эмоции и сказали: «Или вы оставайтесь здесь, или возьмите нас с собой». Он улыбнулся и сказал: «Как я могу взять вас с собой? Я тоже ухожу по приказу халифа времени». И через несколько дней, по воле своего владыки, он вернулся к нему. Да возвысит Всевышний Аллах его степени, он ушел в то место, в которое все когда-то уйдут. Но счастливыми являются те, которые стараются провести свою жизнь ради довольства Всевышнего Аллаха. Да возвысит Всевышний Аллах его степени, дай Аллах возможность его детям продолжать совершать его благие дела. И дай Всевышний Аллах возможность всем, посвятившим своей жизни служению религии и должностным лицам общины, чтобы они тоже выполняли свои обязанности посвящения своей жизни таким же прекрасным образом и с такой же большой преданностью, как это делал он. Им надо стараться это делать, дай Аллах им возможность делать это.
Пусть Аллах всегда дает общине таких же богобоязненных и преданных служителей. Вторая джаназа, которую я сегодня проведу, это джаназа уважаемой Дипана Фарухот Сахибы, которая умерла 26 января в возрасте 47 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи руджун. У нее было высокое давление и кишечная инфекция. Ей сделали операцию, но в течение одной недели она умерла. Она страдала из-за болезни долгие годы, потому что в возрасте 15 лет у нее отказали обе почки, но несмотря на это, начиная с того времени, когда она приняла Ахмадиат, она регулярно совершала пятикратную молитву и молитву Тагаджуд. Она регулярно читала Коран, несмотря на то, что она пришла в Ахмадият из христианства. Она приняла ислам в 2004 году и после этого регулярно совершала намаз Тагаджуд и читала Коран. Она хорошо поняла, что в состоянии сегодняшних мусульман есть проблемы. Сначала она приняла ислам и затем Ахмадият. Она начала искать истину на основании пророчеств святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, относящихся к последнему времени. И по этой причине она приняла Ахмадият. Она рассказала, что она чувствовала, что она постепенно приближалась к смерти до того, как она приняла ислам. Ее врачи, которые являются немусульманами, говорят, что с того времени, как она нашла Аллаха, ее сердце забилось с новой силой. До принятия Ахмадията у нее был гепатит С, а после принесения баята Всевышний Аллах даровал ей чудесное исцеление, и она часто рассказывала об этом чудесном исцелении членам своей семьи. Она дважды встречалась со мной, и она была очень искренней и преданной Ахмадияту. Амир Сахиб рассказал, несколько дней назад, когда я пришел к ней, чтобы встретиться с ней, она приготовила для меня пищу. Я сказал, не надо было, в этом не было необходимости. Она сказала, вы пришли ко мне впервые, и вы пришли в качестве представителя халифа времени. Она постоянно смотрела спутниковый канал МТА. Да возвысит Всевышний Аллах ее степени, и да отнесется он к ней с прощением и милосердием. У нее было сильное желание, чтобы члены ее семьи тоже стали мусульманами Ахмади. Дай Аллах, чтобы все ее желания и молитвы были приняты.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر